Всем привет! С вами Чи Сегодня у меня снова интервью. До меня в гости Завитала Надя. Пока вы с ней познакомитесь, я готовлюсь к интервью. Всем привет! Меня зовут Надя. Мне 17 лет. Я заканчиваю 11 класс. Сейчас очень усердно готовлюсь к НМТ. Ну как? Ну, стараюсь. Uh, уже 5 лет я занимаюсь эзотерикой и Таро. А также уже как 4 года пишу стихи и планирую выпускать свой сборник. У нее такие вещи Вы сами просто не представляете! Это такие версии! Ай-яй, але наша сьогоднішня тема це на жаль або на щастя не вірші. Я думаю, ми ще зустрінемось можливо. Обов'язково. Uh, ми підготували тему з езотерикою, бо я знаю, що багатьом це цікаво. Таро, все таке. Ну, коротше, думаю, що багатьом сподобається, так що така у нас сьогодні. тема. Значить, Давай починати. Як ти починала свій шлях в езотериці та що привело тебе, привело тебе до цього? У мене був якийсь внутрішній конфлікт. Я не могла розібратися, хто я і що я. Mm. Мені дуже сильно хотілося, розібратися. Прям доколупаться до той самой сути, что со мной не так и почему некоторые люди со мной так поступают. Поэтому я начала глубинно в это все углубляться. Также, наверное, сыграла большую роль. Мне всегда интересно было, что люди обо мне подумают. Вот прям знать наперед и продумывать каждый свой ход. И, конечно, это как и любовная тема, появился какой-то не очень умный молодой человек и хотелось разобраться вообще, что он думает, чувствует. Так и пришла. А есть карты Таро магией? Как та, а, ты можешь объяснить сама, как проигрываются, чему проигрываются и какие проигрываются расклады? Карты Таро не магия, вообще не магия. Это инструмент, который помогает для самопознания и один из возможных вариантов событий. Почему не проигрывается, скорее всего, тут зависит от человека и от самовнушения, которое mm -hmm. мы сами себе делаем. Mm -hmm. То есть, почему могут проиграться расклады. Потому что вот, я, допустим, рассказываю э, человеку, что вот мысли у него такие-то, он начнет действовать, но через время. Mm -hmm. И она уже у себя в голове держит эту информацию и верит. Mm -hmm. И то есть притягивает в общем Вселенной. Mm -hmm. Вот это желание, и оно так происходит. Mm -hmm. Зрозуміло. А звідки ты берешь эту информацию, куда дають тебе карты? Звідки вони издають, и те Ну, сначала, вот как я начинала все обучаться, вот вообще, что это вообще такое, началось э, с обычного вот, с брошюрки. Uh -huh. Брошюрка на три странички, полный бред на самом деле. Uh -huh. Потом э, больше начала углубляться в сами карты, uh -huh. то есть посмотреть на картинку, цвета очень важны, uh -huh. то есть синий, желтый, но каждый дает свою символику. И потом как-то с опытом начала э, понимать, что какой ситуации может преподносить. И так же самое, когда человек тебе рассказывает предысторию, ты уже понимаешь, что эта карта интуитивно. может... Да, mm -hmm. вот именно интуитивно. И это самые точные всегда расклады mm -hmm. получаются. Mm -hmm. Разумеется. А с какими питаниями наище до тебя звертаются? Любовь, морковь. Вот это, наверное, самый популярный всегда запрос, что он думает, что он чувствует он мне изменяет, но я его люблю. Я этого тоже, если честно, не понимаю. Но моя задача помочь mm -hmm. человеку, mm -hmm. успокоить его, ну и сказать правду. Mm -hmm. Mm -hmm. Yeah. Потому что очень тяжело бывает людям. Еще бывает самый популярный в последнее время вопрос. Это как мне наладить свою жизнь? Вот вообще, вот как мне ее наладить? Mm -hmm. То есть пытаются как-то узнать совет, mm -hmm. и когда им что-то не подходит, Чому ти мене блокують? <laughs> Тебе я не розумію. Ну, бо всі хочуть почути те, що вони хочуть пишити, якщо ти цього не говориш, то звичайно не прикольненько, ребятам. А коли ти вивела на монетизацію, якщо ти вивела ось ці свої гадання, через який період після того, як ти почала, ти змогла отримувати гроші з цього? І чи mm -hmm. вважаєш цей обмін, енергіями? Да, Обов'язковим? Да? Сначала я начинала вот просто бесплатно mm -hmm. подругам. Года три, наверное, я mm -hmm. так всем бесплатно, я всем помогу. Входила по улице, вам нужен расклад. <св> вот так набивала, рекламировала себя. Потом, спустя время, мы с подругой создали телеграм-канал mm -hmm. по эзотерике. Mm -hmm. Первый вопрос у нас бесплатно, чтобы люди могли понять, подходим ли мы им как mm -hmm. люди, и нравится ли им сама трактовка, и как mm -hmm. мы объясняем. И вот уже у меня есть прайс. Mm -hmm. І я вважаю, що енергообмін це обізите. Тобто якщо ти хочеш щось отримати, тобі потрібно щось за це а, Якими принципами ти керуєшся при роботі, і що на твою думку краще? Це гірка правда або солодка брехня. Конечно, горькая правда, потому что я сама знаю, как это жить неведение, когда тебе говорят одно, а на самом деле mm -hmm. вообще другое. И люди приходят, чтобы узнать ответ, mm -hmm. и я просто не имею права через свои какие-то моральные принципы сказать им, что ну у тебя все хорошо, не волнуйся, хотя на mm -hmm. самом деле ну там все mm -hmm. это крах. Угу. умерли. Угу. Десятка мечей, башня. Ну, да. <свят> вот такое вот. Поэтому горькая правда всегда на первом месте стоит. Угу. А чи были какие-то страшные истории? до того, что там рассказывала, а тебе какие-то прикольчики устраивали? А не мне? Угу. Ну, люди, которые до тебе не почули того, что они хотели, и что с тобой начинают предъявлять. о а, конечно, такое часто бывает да вы вообще кто такая? Вы как имеете право такое говорить? Он вообще-то меня любит, он меня не изменял. И что в итоге? Через две недели она ко мне приходит и пишет, блин, вы знаете, он мне изменил и побил. Я сижу, думаю, блин, я предупреждала. Угу, угу, разумела. А прям какие трэш истории? Я тебя, что-то такая, чё Ой, трэш истории прям. все адекватнее звертаются? Большая часть, процентов 70, это плюс-минус адекватные люди. Только 5% из моих всех клиентов, это прям мои любимые постояшки, которые mm -hmm. уважают мой труд, мою работу mm -hmm. всегда, то есть оплачивают, когда я говорю даже, ну, не надо, ну я тебе mm -hmm. по доброте душевной mm -hmm. могу сделать, ты и так для меня много чего сделала тоже. Она говорит, нет, любой труд оплачивается, mm -hmm. я очень уважаю mm -hmm. таких людей, потому что они ценят труд. А другая какая-то половина приходит вот чисто на халяву, uh -huh, uh -huh. то есть не спасибо, не пожалуйста просмотреть и уйти, uh -huh, uh -huh. и удалить, и заблокировать меня. Ужас, ужас. Yeah. Ну и такие есть, что ж поробишь. Так, э, что стало натхнением для тебя в этой сфере колись, то и что мотивует тебя продолжать сейчас? Вдохновением, наверное, стало то, что я очень быстро начала ловить связь с картами вообще uh -huh. с эзотерикой. Каждый мой расклад сбывался. Даже я начинала с самых обычных гадальных цыганские карты. Там 36 штучек, и названия типа Смерть, Любовь, Враг, uh -huh. Вдовец. Uh -huh. Ну, я не знаю, как у меня это пошло, я могла по ним спокойно сказать точную число и дату. Uh -huh. И когда люди ко мне возвращались и говорили, что «Надя, оно так и произошло, я поняла, что я что-то делаю в этой жизни не зря. И до сих пор меня вдохновляет то, что у меня большой уже опыт, я могу действительно помочь людям, которые ко мне заново могут обратиться, и постоянные отзывы. Угу, угу, То есть, угу, вау, угу. это классно рассказывать, оно постоянно проигрывается. Вот это меня тоже вдохновляет. Угу, угу. Класс, это очень-очень круто. А, <класс> а какие наипоширеннейшие мифы и второ ты уважаешь наибольшими несвинительницами? Вот прям вообще, ну, бред. <класс> нельзя трогать чужие карты. <класс> <класс> нельзя трогать чужие карты. Надо заряжать. Но чего гадать нельзя? Бес придет на ушко, что-то шепнет. Ну, блин. <класс> вот это такой бред на самом деле. Ну, потому что оно никак не связано. Uh -huh. Uh -huh. А ты веришь в черную магию? Да. Да? Да. Это <laughs> прям очень интересно. А не было у тебя какого-то мотива или желания пойти в черную магию, в такую Бу. сферу? Да? Было. Может, ты нашла, конечно, какой-то грешок да? за собой. Да? <laughs> ну, <Но> это <laughs> в следующей серии. Очень интересно. Очень интересно. Так. Какой самый яркий или необычный случай произошел с тобой в этой работе? Как-то сидели с подругой, тоже гадали на одного человечка. И я вот прям не могу понять, почему он не проявляется. Я говорю, посмотри на картах, пожалуйста, когда он проявится. Я прям уже, ну не могу. И выпадает 4. Ну, просто карта какая-то с четверкой. И мы думаем, типа, 4 дня там, 4 недели. Через 4 секунды он мне пишет. Я сижу, я выкинула телефон на пол и сижу, думаю... Опа, приехали, <реш> накаркали. Да, интересно! То цікаво. есть какие-то моментики, которые ты не, бери, не берешь прям uh -huh. ко вниманию, думаешь, ну, не может это сейчас uh -huh. произойти. Uh -huh. Оно всегда происходит, и ты сидишь просто на попе ровно. Uh -huh. Пытаешься вообще понять, где ты находишься. Ужас, это, конечно, вообще <реш> дуже цікаво, <реш> дуже цікаво. А чья у тебя улюблена колода Таро? Если так, чему сама она и сколько у тебя всего колод Таро? У меня всего 6 колод. Угу. Таро, я не останавливаюсь на этом. Самая моя, наверное, любимая ⁇ это Безумная Луна. Несмотря на то, что я редко довольно с ней работаю, но вот когда приходит тот самый момент, она вот говорит все по фактам, от нее ничего не скроешь. Если, допустим, классический Уэйт может рассказать это более мягко преподнести, угу, угу. то... Луна, так, безумная Луна, и Безумная да. Луна, да, она сама вот безумная, и даже по символике самих карт ты понимаешь, что ну, никто с тобой все сюкаться не угу. будет. Вот ну, она да, сказала да. и все, срубилась с плеча. Ну, ты планируешь научить других или этот курс? Наверное, нет, потому что у меня нет на это времени и просто желания uh -huh. прям кого-то обучать, но у меня есть девочка, которая ко мне обращается, спрашивает совета, как протрактовать, то есть она со мной советовала стоит ли вообще uh -huh. и начинать. Uh -huh. Я говорю, ну конечно, будут вопросы, ты обращайся и Каким-то близким кругом я могу помочь, uh -huh. другим людям нет. Uh -huh, uh -huh. У тебя просто такой целенаправленный? Да? да, мне это не интересно, Если кто-то захочет, я, конечно, подскажу, но прям целенаправленно создавать какой-то курс и обучение. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. А в будущем, как ты хочешь развиваться в этой сфере, или идти в какую-то другую сферу, что-то другое делать? Какие думки Я планирую дальше продолжать связь с эзотерикой. Uh -huh где-то развиваться, но не прям сильно в это нырять с головой, uh -huh. то есть мне это интересно, пока мне интересно, я это делаю, если мне это не понравится, я это брошу, uh -huh. то есть я не помешанная на этом всем, я просто знаю некоторые факторы в работе с этим всем uh -huh. и этим пользуюсь. Понятно. Uh -huh. Что ты порадишь подросткам, которые хотели бы начать заниматься эзотерикой, но не наважуються на это? не бояться осуждения. Угу. Вот если тянет, то это надо. То есть для этого не нужен какой-то особый дар. Тут главное желание человека, если он захочет, это понять и выучить, он это сделает. Угу. И самое главное тут, наверное, не бояться пробовать, не бояться, что о тебе что-то подумают. Тут как пишешь, допустим, знаешь, знакомишься с кем-то и говоришь: я там занимаюсь старого". А понятно, ведьма. И думаешь, блин, иди гуляй, мальчик, да ведьма и что тут такого. Главное, не бояться осуждения и смело двигаться вперед. Если оно тянет, значит это уже твое. Uh -huh, uh -huh. А как твои уточняния знают? Че знают твои уточни, что ты взагалі занимаешься торой, как они до этого ставятся? Все мы все мое окружение знают, потому что я еще изначально себя зарекламировала. Говорю, вот, я Надя, можете ко мне обращаться, делать расклады. Все к этому относятся с уважением. Ну, то есть принимают меня такой, какая я есть. Даже мама моя mm -hmm. постоянно mm -hmm. заходит mm -hmm. в комнату. «Надя, я уже расклад думаю, «Хорошо». Нету такого, что «Ой, фу». Как вот это сейчас все говорят, фу, вот она на картах занимается, нормис, блин, такая, как все. Я думаю, ну, блин, если мне нравится этим заниматься, я занимаюсь. А потом эти же люди, которые меня осуждали, через некоторое время приходят и просят расклады. Говорят, это все бред, это все фигня, ну, посмотрим. Да, да, я тоже так думаю. Правильно. Мы с тобой уже дошли до конца, мне очень понравилось, мне было очень интересно тебя послушать. Ты питание мне да, я все долго сидела, думала об этом. Что вообще вот заставляет тебя снимать это все? Вот есть какое-то возможно внутреннее желание или нереализованное желание откуда-то с детства, как вообще это все началось? Ой, таке цікаве питання, насправді. Почалося це дуже давно uh -huh. і тягнеться також дуже давно. Бо я ще маленька, знімала там собі лайк. Uh -huh. У мене було там 1700 підписників. Я була взагалі суперкрута, лайкерша, просто бомба, ракета пушка. А потім, вже коли стала доросліша, почала розуміти, що я хочу цим займатися, uh -huh. бо мені є що розповідати, мені є що нести в маси. І от це було прям свідоме uh -huh. рішення почати займатися блогом. А зараз, от я нещодавно робила сторітел, uh -huh. про те, що мені дуже важко продовжувати через те, що я починаю порівнювати себе з кимось, uh -huh. і все, я не бачу свого прогресу, бо весь час піднімаю планку. Ну, я весь час кудись uh -huh. іду, до чого стремлюсь, і все. Я починаю знецінювати те, що роблю. А, і я думала, декілька днів я ходжу вже думаю над цим питанням саме от у мене в голові. І я багато блогерів, яких я дивлюся, питаю, як ви продовжуєте. Uh -huh. Тобто, ну у мене є знайома, вона там три роки веде, і вона тільки зараз стала популярною. У мене є. Блогерша, яку я, ну, я за нею не прям слідкувала, але я знала, що там робить uh -huh. скетчі, типу, ну, прикольненько. І я дізналася, що вона цей шлях, щоб отримати своїх цих 3 мільйони підписників, вона працювала 10 років. І я також задаюсь питанням, як люди не здаються 10 років підряд, працюючи на блог, не бачачи тих прям uh -huh. тих результатів. І я зрозуміла, що, ну. Це, напевно, все строїться саме на бажанні. Якщо ти хочеш цим займатися, ти будеш цим займатися. Ти завжди знайдеш чим себе мотивувати. Бо я все ж таки я ж бачу, хто мені пише, що мені пише. І розумію, що у мене багато нових людей з'являється в блозі, в яким подобається те, що я роблю. І коли вони мені пишуть, типу, ви мене не дихаєте, нещодавно підписалася, випадково вас знайшла, така рада, що дивлюся вас. І я розумію, що ну я не можу, ну як я можу їх лишити. Вони так, що, прийшли до мене, дивиться мене, як я можу їх лишити. І от саме це, напевно. Мені і підштовхує на те, щоб робити далі, щоб знімати. Бо я розумію, що так швидко нічого не буде, і треба працювати просто непокладно і в якийсь момент вистрільне. Ну, Це дуже круто, ти велика, молодець і треба. Мені дуже сподобалося з тобою спілкуватися, дуже цікава тема. А, щодо віршів, я сподіваюся, що ми ще з тобою це обсудимо. Обов'язково. Бо я б дуже хотіла зняти інтерв'ю на цю тему. Я вже сиджу, у мене багато питань вже на тему віршів з'являються в голові. І я думаю, що зараз запитаю, зараз запитаю. і розумію, що не можу відійти від теми. Але тема у нас також була дуже цікава. Мені було дуже цікаво тебе послухати. Я тобі дуже дякую, що ти до мене прийшла. На цьому все. Ми з вами закінчуємо це інтерв'ю. Не забувайте про підписки, лайки, репости. Соцмережі Наді обов'язково залишу в описі. Переходьте, підписуйся. На этом все. С вами была Пока. пока.